Шила на мыло. Новая редакция закона о высшем образовании вызвала у студенческих профсоюзов еще больше претензий. Уже в мае ученики пятых, шестых, седьмых и восьмых классов будут сдавать письменные итоговые тесты. Министерство образования решило ввести своеобразные экзамены по четырем предметам украинскому и иностранному языках, математике и истории Украины, а в русскоязычных школах еще и по-русскому. Результаты тестирования повлияют на итоговые оценки за второй семестр. Для учеников невыпускных классов такое практикуют впервые. Задания для контрольных местные управления образования должны поступить до 1 мая, а также появиться в свободной. Не в каком случае никаких комиссий, никаких экзаменов в межах навчального часу. На уроках, а не не дай Боже, це додатковий екзамен, чи поза уроками, чи до уроків на під час уроку. Просто промоніторити якість знань, тому що в нас виникає разючий розрив між програмою і освоєнням програми 4-го 5-го класу, і освітяни криком кричать, що, скажімо, приходить дитина з іншої школи, з іншого класу, в 8-й клас, абсолютно не знаючи програму за 7-й. Министерство образования проводит работу над ошибками. На днях чиновники обнародовали доработанные законопроекты о высшем образовании. Ведь предыдущая версия документа вызвала массовые протесты студентов. Больше всего их возмутило, что по вузам давали право поднимать плату за обучение. Что изменилось в новой редакции, как к этому отнеслись студенты, выяснял Максим Урлапов. Полтора месяца назад студенты провели массовые акции протеста, требовали доработать законопроект о высшем образовании. За это время в документ внесли существенные правки. Но у студенческих профсоюзов новая редакция вызывает еще больше претензий. Самая болезненная тема – повышение оплаты за учебу контрактникам. В предыдущем варианте законопроекта депутаты хотели позволить вузам увеличивать стоимость обучения раз в год на индекс инфляции. Теперь же, говорят в студенческом профсоюзе, вопрос оплаты прописан еще хуже. Здесь просто убрали предложение о том, что цена не может измениваться против всего на навчания. Это предложение убрано. Что автоматически означает, что можно будет менять цену на протяжении года, какую угодно часто, так и на какую угодно сумму. Студент Иван Шматко говорит, платить больше, чем сейчас, он не сможет. Когда поступал на первый курс, его уверяли, стоимость обучения не изменится. Если будет надо на право администрациям подвищивать плату за навчання, то много студентов не заможных семей просто не смогут отримати освіту. В ответ на это министр образования приводит пример Оксфорда. Говорит, его бюджет более 2,5 миллиардов долларов. Отсюда и высокий уровень обучения. Дмитрий Табачник уверяет, благодаря новому закону такое возможно будет и в Украине. Если вы найдете какой-то другой шлях развития и конкурентоспособности высших научных закладов, я думаю, что вы сразу можете претендовать на Нобелевскую премию в области экономики. По уверению министра еще одна спорная статья законопроекта вообще удалена. Статус учебного заведения не будет определяться количеством студентов. Но президент Киева могилянской академии говорит, новый вариант ничуть не лучше. Статус университета Могилянка все равно может потерять. Ведь вместо количества студентов теперь прописано минимальное количество преподавателей. Все одно, это количественный показник только завуалеванный. Так что, и тому мы также протестуем против этого. Для нас такой принцип неприятный, потому что он радянский. В Министерстве образования же говорят, сейчас в Украине около 900 университетов, и большинство из них вчерашние ПТУ. Это абсурд законопроект должен решить такую проблему. Но принят он будет не раньше осени. Еще нужно рассмотреть три с половиной тысячи поправок. Студенты же обещают, если спорные статьи останутся без изменений, снова выйдут на акции протестов. Максим Урлапов, Светлана Чернецкая, Евгений Сакун. Подробности телеканал Интер.